6-8 там бог. Искренне базарю. Да я сип на микрофоне с 15 лет, когда заработал. Ебать, мужик, это было охуенно. Забрался, кому ты можешь быть старше. 6-8 это улица опасна, это улица опасна, как никакая, друг. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Я не приеду домой, хоть и обещался. Кент отправился в рай из запаленного Файзера. Я сделаю им вайп, битмейкер, можешь не класть рай. Базарит за джойнты, но он дует в аппарате. Ночевал в подвале студии. Охуя, у тебя дигл летит. Факт. Да, кстати, я теперь хаваю, но не забываю голод. Каждый братишка со мной, он ровный по типу пола. Не забьешь своим релизом, короче, там нету гола. Помню хуевое время, мы жили типа Ангола. Да, я сильно вырос, брат, мне надоел Макдональдс. Сделал этих денег и потратил на уколы. С дядей из лейблов, знаешь, что я оставил все здоровье там. Дропу и дерьмо, я знаю, улицы запомню. Отрываюсь в 6 утра, не помню, когда был спокоен. Игры рэперов и долбоёбов.